Перша гра фінальної серії української баскетбольної суперліги відбулась у Южному 6 травня. Нагадаємо, що хімік у якості переможця регулярної частини національної першості мав перевагу власного майданчику над чинним чемпіоном київським будівельником. Початок гри залишився за южницькими їжаками, які виграли першу чверть 19-17, А у другій збільшили свою перевагу до 39-33. Але після великої перерви гості. Зуміли переломити хід боротьби, натомість у хіміку не пішов кидок. Та як наслідок, третю чверть, виграли кияни з рахунком 24-11. Наздогнати столичних гостей южниці вже не зуміли, та поступилися у цій грі з рахунком 65-74. 22 очки записав до свого активу киянин Даріуш Шлаврінович. Ще один представник будівельника Дахуан Самерс відзначився дабл даблом: 21 очко та 14 підбирань. Кращий результат у складе Химику 12 баллов показал Роландс Фрейманис. Во второй половине мы переломили игру, потому что по ходу первой мы играли неплохо, но были какие-то там, скажем так, детали, которые мы пустили и позволили им не надо бежать и, и забить легкие очки. Во второй мы сыграли чуть лучше, более агрессивно, не дали им так подобрать на нашем кольце подборы. Как бы победа это хорошо, но, как сказал тренер, это, это вот сейчас. Пять минут мы порадовались, забыли и уже мы завтра настраиваемся на следующую игру, потому что она будет не менее важна и она будет тяжелая. Я Думаю, что химику как бы отступать некуда, не будет настраиваться еще более серьезно. Хоть и мы, по-моему, скажем так, более опытная команда по финалам, но мы нервничали и первым, особенно первым тайме больше. Мы делали просто, скажем так, детские глупые ошибки или глупые действия, до которых сразу. Химик сразу реализовал и превращал сразу в очках. Когда успокоились, когда делали только ничего другого играли тот баскетбол, который мы готовились, который мы умеем, когда играли то, что мы запланировали перед этим, скажем так, все стало на свои места. Друга гра, згідно з регламентом, знову пройшла у Южному 8 травня, і знову першу половину гри виграв Хімік 40-31 І знову у третій чверті южниці зазнали суттєвого спаду та поступилися 15-21 Втім, цього разу господарі майданчику зуміли до кінця протриматися на рівних з будівельником. А долю матчу вирішив далекий кидок Роланса Фрейманіса за долі секунди до фінальної сирени. Хімік здобув перемогу з рахунком. 73-70 та зрівняв рахунок у серії. Роланс Фрейманіс, окрім того, став кращим снайпером матчу з результатом у 24 очки. Киянин Даріуш Лавринович набрав 20 пунктів. Понимали, що ми повинні зіграти краще, ніж извиняюсь. І этот настрой, як уже заметил, был був хорошем уровне. И те задачи, и по тактике мы хорошо выполняли, и как бы контролировали первый тайм, э, игру на хорошем уровне, и в защите, и нападения и справлялись с лидером и противником, да. Но э, третью четверть, уже перед выходом на третью четверть, я сказал, что Будивили не та команда, которая просто так даст нам выиграть, да. Они э, очень опытные игроки, они и тренера, и они сделают все, чтобы вернуться в игру. И это и случилось, и у нас был спад, спад таких правильных решений, нападений, да, и менее агрессивная защита, как должна была быть, да. И, конечно, противник это сразу использовал, поймал свой ритм и, и заиграли, заиграли, да, в удивлении. И только с каким-то агрессивным остатком остальных двух минут последних, да, мы вернулись обратно в игру и добились последнего броска, да, до последнего броска, да, и а, удачно сыграли, наверное, ребята не были эгоистами, да, и хорошо подвигали мяч и вывели фейрфременис на хороший бросок, и, конечно, конечно, рад, что мы такой, как заметили, интересной игры для зрителей, да, и І, і до біліснужною побіду да і какби винульса брат обратно Дін Адін да і все починається з началу. За рахунку один один фінальна серія перебралась до Києва. Третя гра пройшла 11 травня та принесла перемогу будівельнику з рахунком вісімдесят два, Четверта гра, яка може виявитися останньою, також відбудеться у київському палаці спорту 13 травня. Якщо хіміку вдасться зрівняти рахунок у серії, то вирішальна гра буде проведе. 16-го Травня в Южному.